Все, ребят, МКАД. И смотрим на навигатор. Пробка на 27 минут. То есть время уже увеличилось. Мы должны были в 7:43. Сейчас показывает 8. Плюс еще 27 минут в пробке постоим. Вот время 1 час так и не двигается. В пути вот все красное. Тут мы уже едем 1 час 16 минут. Время 7:04. Так МКАД стоит с самого утра. Так что, кто там говорил, проще самому доехать? Давайте.